школу собирайте. Господи. Я вот за железную дорогу угрожать тоже много. Да. Куда вы далеко так? Листья собирайте, быстрее листья загорятся. Такие ветки огромные. А складывать кто будет? Один останься. Максим, складывай уже. Побыстрей. Тарик надо сухие, чтобы... Вниз кладите эти деревянные сверху листья. Быстрее собирайте, Ангелин, помогай. Листья сверху, листья. Ломайте ветки, куда вы такие огромные? Вот у Сони была водичка. Сухую собирайте. Траву собирайте. Зачем вы дерево-то? Сухую собирайте, вы так не разожгете его. Так, а где попить-то взять? Траву Сухую. А где попить можно? Влад, складывай уже то, что есть. У вас, глянь, сколько много, он уже у вас загорится однозначно. Больше, больше складывайте. Выше, выше. Влад, да вот лежат листья, что ж вы, Господи, тупите. Так можно где попить? Ань, все уже не бегайте, собирайте вот из этого костер. Где попить-то можно взять? У меня! Лиза не дает. У меня есть. Палку берите. Мам, можно первым? У меня маленькая вода. Дай мне глоток, пожалуйста. Мам, дай потрогать. Да дай ты мне. Антон, сверху зажигай, листьев еще сверху, травки, чтобы она нитку, Траву жги, чтобы она загорелась. чтобы трава загорелась. Милан, дай пожалуйста. Дай пожалуйста, дай пожалуйста, дай пожалуйста. У Сони просить, у Сони. Зажигайте сверху, Степа! Вверх поджигайте. Тоже костер Еще зажигает так хрипну. сверху-то. К нам нужно, чтобы нитка Нам перегорела. нужно, чтобы костер был перво-наперво, а не спичкой нитку пережечь. Давай, Степ. Траву зажгите. Траву сухую зажгите. Да траву зажгите. Да дуйте вы. Подкладывайте. помаши, чтобы она разгорелась. Сухой травки подкладывайте прям сверху. Сухой травки щипите, вот тут с краю подкладывайте. А никто и не дух. Ангелина, еще зажигай. Примените траву. Идет. Траву примените. Поднимать костер нельзя, наклонять лес. Вы возле него не сидите, а носить больше травы. Носите, Ань, сверху подкладывайте. Сейчас затушит, возьмет. Нитка в какой стороне, туда и Костер подкладывайте. под ниткой надо разводить. Единственное, чтобы трава не касалась нитки. Вы где костер-то развели, вы мне скажите. Зачем? Листья, они не горят. Нитку не трогайте. Травки Все, нитка подкладывайте. должна перегореть.